Большого полета, участники новых чудес, Олиное племя пилоты, хотя и по синих небес, песни по войнам свету, Ко свету огнали по.

добрый день всем кто любит небо кто живет мечтой о высоте добрый день всем кого привет Синие дали, гармоничный строй горных хребтов, запах моря, и нагретого солнцем, простора. Разрешите торжественные мероприятия, посвященные 90-летию образования планерного спорта, считать открытым. с вами мы присутствуем в историческом месте на грандиозном событии, посвященном 90-летию создания отечественного планеризма. Дорогие друзья, уважаемые ветераны авиационного и планерного спорта, Сегодня мы торжественно открываем фестиваль, посвященный 90-летию планеризма. Я рад, что открываем мы его на отвоеванной и узаконенной земле, теперь уже ландшафтного парка, воздухоплавательный комплекс Узунсир гора Клементьева. Данную гору Узунсир по праву считают колыбелью авиации и космонавтики. Для полетов, проведения спортивных сборов и соревнований съезжаются сотни спортсменов не только Украины, но и многих других стран мира. Счастье, добра, здоровья, вдохновения и энергии в труде направлены на будущее, на умножения авиационных достижений Украины. Спасибо, с праздником. позвольте зачитать приветствие председателя Верховного Совета. Дорогие друзья, от имени Верховного Совета Автономной Республики Крым сердечно приветствую участников, гостей и организаторов авиационного фестиваля Крылья отчизны. В этом году отечественный планеризм отмечает свое 90-летие. В эти дни сюда, на гору Клементьева, съезжаются те, кого непреодолимо тянет летать. Феодосия, как Планерская, планерская сырт все эти названия хорошо известны и именитым планеристам, и тем, кто только хочет попробовать покорить небо. В Крыму начинались дороги в небо многих прославленных летчиков-космонавтов. Гора Клементьева стала колыбелью отечественной авиации, имеющей богатую историю и замечательные традиции. Именно здесь начинали свою карьеру великие конструкторы, создатели авиации ракетной техники, знаменитые летчики Арциулов, Королев, Ильюшин, Яковлев, Анохин, Расторгую, Грацианский и многие-многие другие. Для сохранения условий для дальнейшего развития дельтапланера и парапланерного спорта принял решение о создании регионального ландшафтного парка местного значения воздухоплавательный комплекс узул сыр гора Клементьева. Здесь открыта аллея славы авиации и космонавтики, установлены памятники основоположнику практической космонавтики Сергею Павловичу Королеву и выдающемуся авиаконструктору Олегу Константиновичу Антонову. Уважаемые участники сегодняшнего митинга, от имени председателя Совета Министров Автономной Республики Крым Анатолия Владимировича Могилева, разрешите сердечно поздравить с 90-летием планеризма в Украине. На самом деле, что такое летчики? Летчики – это люди, которые всем сердцем, всем своей душой любят небо, любят летать. И самое главное, для них не надо говорить слова патриотизма, любви к родине, преданности к отчизне. Они это делают своими руками, своим профессиональным трудом. Пригласить на нашу импровизированную сцену человека, который имеет непосредственное отношение к небу, генеральному директору Анта АНТК Антолова Киеве Дмитрию Семеновичу. Дорогие друзья, коллеги, люди, которые неравнодушны к воздухоплаванию, к авиации и к тому, что связано с небом, к тому, к чему люди из погон веков стремились. И это в легендах, в истории. И вот эта легенда, вы вот посмотрите еще раз, и посмотрите 90 лет назад, когда люди, влюбленные в авиацию, энтузиасты, вот здесь вот э, приезжали и тащили сюда на гору в руками на лошадях планеры, которые сами создали, сами их слепили. И э, начинали летать. То есть это первые, первые самые, это были самые счастливые люди, потому что они были первопроходцы авиации. И действительно среди них, здесь уже назывались фамилии, но я не могу не сказать, такие и летчики, и испытатели, и конструктора. Но тогда они были молодые ребята, влюбленные просто в небо. Это Илюшин, Рацианский, э, Тихон Олег Константинович Антонов, Сергей Павлович Королёв, вот памятник, которые здесь есть. Тут много должно быть памятников выдающихся людей, которые внесли действительно огромный вклад в науку и в историю авиации, мировой и отечественной авиации. Вот здорово, что удалось сохранить и сделать уже это ландшафтным парком. Сегодня это пример и для молодежи. И мы, я будем так уже говорить, старшее поколение авиаторов, которые отдали жизнь авиации, мы хотим, чтобы молодежь постоянно Училась летать, чтобы не совершенствовали, достигали новых результатов. Но начинали именно с любви к планерному спорту, парапланерному, дельтапланерному. Вот тому, что дает ту красоту полета, когда человек управляет практически сам, без двигателей. Летает, когда настоящий человек стремился быть как птица. Так говорил Олег Консич, когда-то Антонов, это мой учитель. Я вот, ну просто счастлив, что мы сегодня все здесь собрались. Счастлив, что здесь такую не очень, к сожалению, хорошую погоду, но собрались действительно энтузиасты, те, которые влюблены и те, которые отдали всю жизнь небу. Я хочу поздравить всех с этим праздником, пожелать вам долгих лет полетов, настоящих полетов тех, кто летает, а тех, кто не летает, все равно полетов в мысли, полетов в красоте, полетов в душе. Пожелать всем здоровья. Спасибо вам большое за этот прекрасный праздник. Спасибо. Спасибо вам, что вы нашли время и приехали к нам на праздник. Дорогие друзья, решите вас поздравить с замечательной датой, с замечательным праздником. И спасибо за приглашение посетить этот митинг и это событие. 90 лет, конечно, большой период развития планеризма. Но я хочу напомнить вам, что приоритеты России и приоритеты Украины начались значительно раньше. Можайский в 1867 году впервые в мире поднял э, аппарат тяжелее воздуха. Он опередил на 20 лет известных конструкторов братьев Райт. И эти приоритеты принадлежат нам вместе с Россией. Генерал-майор царской армии в Виннице поднял этот аппарат, а затем совершенствовал его в Гатчине под Ленинградом. Планеризм это школа мужества. Кто летает на планере, это мужественные, сильные люди. Они используют э, силу ветра, силу природы. Но э, выйдя из этой школы, такие выдающиеся люди, как Королев Антонов, Илюшин, Яковлев, они стали использовать силу разума, создав самолеты и вертолеты, которые покоряют сегодня э, воздушные пространства и борозят. Космос. Я горжусь тем, что все вы здесь присутствующие, я вместе с вами прилежу к этой замечательной э, русско-украинской школе школы, э, самолетостроения, планеростроения и ракетостроения. С праздником вас, дорогие друзья! Мы все будем делать для того, чтобы приумножать наши с вами успехи. С праздником! Спасибо огромное. Я хочу сказать, что сегодня на празднике присутствуют очень значимые люди для нашей истории. Под ваши бурные аплодисменты и уважение я хочу представить вам героев Украины: генерального конструктора, заслуженного летчика-испытателя Киеву Дмитрия Семеновича заслуженного летчика-испытателя Галуненко Александра Васильевича. Генерал-майора Тишкова Юрия Михайловича. Это наш Кировский район. Мы гордимся нашими героями. Генеральный конструктор Богуслав Вячеслав Александрович. Летчик-испытатель Трошин Сергей Михайлович. Герои Советского Союза, заслуженные летчики-испытатели. Курлин Юрий Владимирович, Мигунов Валерий Валентинович. Разрешить от Министерства обороны. От министра Вороны Лебедева, Павла Валентиновича и коллеги министерства Вороны, всех вас присутствующих сегодня приветствую здесь. Я с удовольствием хочу вам сказать о том, что здесь присутствуют представители четырех поколений, которые приветствуют и сегодня вспоминают героические дела первого поколения, названные здесь «Люди» заложили величайшую в истории нашей страны достижения и авиации, и планеризма, а потом и космических полетов. И мы обязаны помнить и сохранить эти имена. Сегодня на фоне этих уважаемых, значимых людей вы увидите новое поколение который растет, которым устроит наше будущее. Мы ищем ветер души на распашку, разбег и крылья начинают. Не страшно падать высоты, не страшно. Нам страшно не подняться, не взлететь. Мы ищем ветер, пусть он бьет лицо нам. Несет тревогу дальний гроз и бурь. Пьянит и кружит голову озоном. И пусть зовет нас в звонкую лазурь. Мы ищем ветер, иногда поломка. И он победно просвистет. Как всем известно, что большие дела никогда не обходятся без жертв и без риска. Эти люди во имя воплощения крылатой мечты Икара навсегда остались в небе. И пусть эта минута молчания станет набатом воздуха и памяти. Здесь две дочери Олега Алексеевича Антонова, Анна Олеговна и Елена Олеговна. Мы очень рады, что они здесь с нами. Так, а теперь вручать диплом. Награждается Топорова Валентина, двукратная абсолютная чемпионка Европы по планерному спорту.

Сменка мира по планерному спорту. Есть, есть, есть. Зина где? Зина. Да. Соловей Зина. Это не так близко. Придем. Воронина Александр за создание совместных легких летательных аппаратов мирового уровня. Воронин Саша, где он? Это же... Это же... Игорь, чемпион мирового упражнения по плагинам в Москве. Чарский Евгений, неужели черский? Евгений? А вот, слушай, это тоже наш, это ученик Олега Константиновича Антонова, планерист, потом, правда, он в Москву уехал работать. За плодотворную 50-летнюю летную организаторскую деятельность и энтузиазм планеризма. Я хочу добавить, что этому прекрасному человеку в прошлом году исполнилось 75 лет. Он на сегодняшний день летает, налетал более 4000 часов, прошел около 100 тысяч маршрутов. И на э, в преддверии вот этого нашего события он прошел 500-километровый маршрут. А, пожалуйста, воспитанник у нас в Киеве на Бондарчук Олег. Абсолютный чемпион мира по дельтапланерному спорту. Каминский Георгий, трехкратный абсолютный чемпион мира во планерной акробатике. Вот оно. Стой, стой. Спасибо! Спасибо. еще здесь награждены, но говорят, их нету. Африканова Марина, пятикратная абсолютная чемпионка СССР по планерному спорту. Клюева Людмила, трехкратная абсолютная чемпионка СССР по планерному спорту. Кузнецов Юрий, трехкратный абсолютный чемпион СССР по планерному спорту. Лан Эда, четырехкратная абсолютная чемпионка СССР по планерному спорту. Бессарабов Владимир рекордсмен мира по планерному спорту. <плодисмент> Загайного За Тамара рекордсменка мира по планерному спорту. Поздравляю всех и спасибо вам еще раз за любовь, деву, и преданность. Небо. Слово для приветствия предоставляется Иванову Владимиру Константиновичу, президенту ФАС России, Федерации авиационного спорта. Уважаемые ветераны, Уважаемые гости, дорогие друзья, сегодня во всем авиационном мире в нашей большой авиационной семье историческое событие. Сегодня праздник, сегодня великая дата. 90 лет отечественного планеризма. Я горд и испытываю большую честь, что имею сказать для вас, дорогие друзья, слова поздравления, слова великого, великой признательности за то, что вы делаете, что вы сделали для нашего отечественного планеризма. Приношу слова поздравления и благодарности от президента ФАИ господина Джона Друбстрома, от председателя ДОСАФ России генерал-полковника Маева Сергея Александровича, от летчика, космонавта, тоже планериста, героя России, героя Советского Союза Крикалева Сергея Константиновича, от Президиума Федерации авиационного спорта России, от всех авиаторов, от всех, кто любит и дорожит этим прекрасным видом спорта, как планерный спорт. С праздником, дорогие друзья! Ура!

Орлята учатся летать, им салютует шум прибоя, в глазах их небо голубое, ничем орля не испугать. Орлята учатся летать, орлята учатся летать, но прямо к солнцу пламень алый, камнем падая на настаю. И начиная жизнь опять А учатся летать Не просто спорить с высотой Еще труднее быть непримиримым Но ведь не зря с борьбой И рада нам Это что так недолго и разбито, Что вряд ли стоит рисковать. Орлята учатся летать, Орлята учатся летать, Да ведь почти не Тогда Когда как горные вершины, А их не так-то да просто взять. Орлята

Орлята учатся летать, Орлята учатся летать. Они сумеют встретить горы, Поднять на сильных крыльях слои, Не умирать, а побеждать. Орлята учатся летать, Орлята учатся летать.